Доброго дня, здравствуйте! Сегодня поговорим о том, как наиболее быстро интегрироваться самим и интегрировать своих детей в Берлине. Что такое Ferrari и почему это важно. Поехали! Ferrari. Дословно это объединение, то есть это некоммерческая организация, позволяющая людям, у которых есть одинаковые цели, увлечения, хобби или интересы, заниматься своей деятельностью. Ферайн может быть культурным, спортивным, по защите экологии и животных, на любую политическую тему. На любую мыслимую и немыслимую тематику можно найти ферайн в Германии. Кстати, футбольные клубы также являются ферайнами. Ферайн, как некоммерческая организация, предлагает членам своего объединения не только обучение любимому делу, но и также очень часто предоставляет инвентарь. Дети могут заниматься теннисом, плаванием, рисованием, всем чем угодно, так же, как и вы. А что забросили вы? В какой ферайн вы бы хотели вступить? Напишите нам об этом и запишитесь в ферайн. Если мы вам нравимся, оставляйте комментарии под этим видео, отправляйте это видео своим друзьям, ставьте нам лайк и пометайте, все будет добре!